Российская Федерация образовалась в 1991 году. Спорим на 1000 баксов, что она раньше образовалась. Давай. Ты мне, кстати, 1000 баксов должен. Да, да то есть они, они считают, что они с 2014 -го года независимы. Рэпсти. Да. О чем общаетесь? Как повезет, да. куда-то. Из Украины. Общаюсь на тему конфликта между Россией и Украиной. Понял. Давайте начнем сначала. Как вы думаете, кто агрессор по вашему? Агрессор это Украина. Почему? Ну потому что Украина знала, что мы подписываем на ДНР-ЛНР договора о и при и этом начала отстрел сразу же. Вот нашего а признания. Поэтому... Откуда а такие ДНР и ЛНР? Донецкая, Донецкая Народная Республика и Луганская Народная Республика. Они прям республики? Угу. В какой момент времени и как они обрели право субъектности? В 2014 году, во время референдума. Они обрели право субъектность, правильно? Угу. Можете мне назвать, пожалуйста, банковская система, какая была на территории Донецка и Луганска, и какой валютой пользуется Донецк Луганск? Ну, до этого украинская была, а сейчас российская. То есть, получается, Донецк и Луганск был зависим от российского рубля? Да, мы сначала признали их отдельными частями Украины, а потом сразу же... Не, я ж не этот вопрос задал. Они были зависимы от российского рубля, правильно? Ну, возможно. Следовательно, они не обладают правосубъектностью, так как они зависимы. Но они определили ведь же независимы. Так если Но они зависят если от российского рубля и от банковской системы Российской Федерации. Так они значит, были. они зависимы. Вы понимаете, что такое независимость? Значит, я же тебе говорю, просто период, когда они были отдельно. Он произошел быстро. То есть они отсоединились и присоединились сразу. То есть там не было времени даже разрабатывать. А когда они отсоединились, еще раз? Отсоединились 19 февраля 2022 года. За 4 дня. Престолов. А можно мне, пожалуйста, референдум об отсоединении от, соста от состава, Украины? Когда он был? Сейчас. Признание. Признание. ДНР, да? Международное признание Донецкой Uh, апреля 2014 -го года по сентябрь 2022 -го года Донецкая Народная Республика и Луганская Народная Республика в правах независимыми государствами суверенитет был признан властями Южной Осетии в 2014 году. России и Абхазии. В феврале 2022 -го года в Афганской Сирии, а в июне уже в Северной Корее. В апреле -го, о, 2022 -го года. То есть, то есть они, они, да, они решили... решили подождите, фирма, подождите. Получилось только в 2022 -го. В, в апреле 22 -го года. А июнь, вы мне говорите -го. про подписание июнь. документ... А вы мне говорите про подписание в феврале месяце. Если они да провозгласили есть, себя независимыми только в апреле 22 -го года, то еще раз задаю вопрос. С кем вы подписывали соглашение? Нет, нет в апреле, апреле 22 -го года, года я создал... С да, апреля 2014 по сентябрь 22 они провозгласили свою независимость в промежутке да, они... до 8 лет? Да, да то, то есть они, они считают, что, что они с 2014 -го года независимы? Ага, если они с 2014 года независимые, вы говорили, там просто что-то mm -hmm. очень быстро происходило. Так вот, вот 2000, с 2014 года по 2022 год, февраль месяц, какая банковская система и валюта была на территории ЛНР? Ну, первые несколько лет украинские гривны были. Значит, это зависимая республика. Значит, ну, они вашими, вашими деньгами пользуются украинскими, украинскими, раз у них своих нет. нет. Ну вот смотрите, Раз смотрите, смотрите при я, задумываясь, задумываясь, подождите, людей, я объясняю. Бабушку, деньги, Нет, так, подождите, я объясняю. Не, так, подождите, они а же... Если они хотят... -го года, они они выхались, выхались, выхались подождите. По годам, зачем крест, зачем вы начинаете просто забалтывать? Если они провозгласили о своей независимости, то они должны быть, то есть они должны понимать о своей самостоятельности. Помогать или не да, помогать, как бы тут возникает нормальный. вопрос. Вот я вам могу привести в пример. Приднестр... Кали... Подождите, Смотри. дайте я закончу, пожалуйста. Можно Смотрите, я, я, скажу, я вам могу привести в пример Приднестровья. Вы только что говорили предложение. Я не закончил еще просто свое. Смотрите, я могу привести Давай. в пример Приднестровья. Там есть Приднестровский рубль. Они, как только образовали себя как отдельное типа государства, они создали свою собственную валюту, у них есть своя собственная банковская система, и они объявили о независимости. Вы можете мне сказать по отношению к Луганску и Донецку, почему за 8 лет они не обрели независимости, они были зависимы от территории Российской Федерации, от российского рубля? Ну вот, вот так получилось. Тогда это получается не... это получается зависимое. Давай. я по-другому скажу. Просто как я представляю, Слушай. может быть, это, это самый населенный, населенный регион Украины. Украины. Вот это у нас 2 области, это самое большое большой, большой количество... 4 миллиона? Людей. Порядка 50 процентов. 4 миллиона? 7,5 на две 4 области. 4 миллиона, на которые оккупированная часть была. Крым 2,5 и Донбасс 7,5. Почему вы решили, что это 50% населения Украины и 45 миллионов? 50%, 50 восточной части половины, Украины. Это еще раз, это 5, миллиона, 50%, 50 не может быть, потому что население Украины 50, 45 миллионов. 20 Ты о чем вас Кто тебе сказал, что у нас 20 миллионов? Американцы сказали. Вот это поворот! За... Найди мне, пожалуйста, статью об этом. У вас Во вообще 52 было Найди мне, пожалуйста, статью. В России тоже было больше населения? Ну, у нас на миллион. Что на миллион? Уменьшилось. У вас на миллион не уменьшилось, у вас э, уменьшилось значительно больше. Найди, пожалуйста, мне статью, где да, американцы говорили про 20 показал. миллионов. С перепись населения 45 миллионов было. вот население очень интересная вот смотри сейчас это применение сделаю. Вот, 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 вот это вот красное, красное это самые населенные, населенные места а okay. где желтое там почти никто не живет вот видишь. Еще раз. А вот причем это, здесь? Вот здесь это, а вот причем это, здесь пятьдесят процентов? Ну это донерованные. ЛНР. ЛНР сверху вообще. То если ты не в курсе, это первое. А во вторых, при чем здесь пятьдесят процентов населения? Но если То вот так вот, вот пол Украины взять, вот половина, половина людей. Ты живет, знаешь, чем отличается вот. плотность от количества? Короче, Короче, факт в том, что этот масса, масса людей хочет в России жить. Всё. Не, давай с тобой все-таки, давай закончим придумаем. с тобой про правосубъектность. Скажи мне, пожалуйста, если Россия, если ЛНР и ДНР зависимо... зависели от рубля, значит они были зависимыми регионами? Если они были зависимы, значит у них не было полноценной правосубъектности, потому что правосубъектность обретает. Глубокая... Это... Подожди, не давай я закончу все-таки. Смотри, правосубъектность обретают страны, которые независимы а с точки зрения Конвенции о правах международных договоров, а здесь мы ссылаемся на Конвенцию при подписании двух международных якобы договоров. Там четко написано, что договора могут подписывать страны, которые обладают правосубъектностью. В этом случае получается, что договор, который подписал Россия с Луганском и с Донецком, является недействительным не и никчемным. Но там а же вопрос задавали конкретно, конкретно опрос не, не было опроса населения. А, а, не не было. Было. Найди мне, пожалуйста, опрос. Мы с тобой говорим про, про февраль месяц 2022 года. Да. Найди мне, пожалуйста, опрос или референдум в феврале месяце 2022 года. Нет, референдум о присоединении, смотри. Мы с тобой говорим про нападение. Присоединение, референдум было Что в нападение? сентябре, в было сентябре месяце 2000. Мы людей Окей, хорошо, бог нога. с ним, давай, давай мне референдум про защиту. Потому что и референдум придаст? о присоединении был только в сентябре месяце 2022 -го года. Это уже спустя полгода после того, когда больше да, чем да, полгода. Да, да. Да. Присоединение через полгода да, к нам да. официально произошло. Да, это вот теперь мне скажи по поводу референдума о защите или как ты там называешь. Лен. <связь> <Проходу я связь> сейчас, блин. Проработки это сейчас украинская или... Знаешь, Ты мне, пожалуйста, ответь на мой вопрос. Я тебе показываю, показываю референдум в Доброполии. Референдум в Доброполе? А защита? В городе ДНР было референдум. Давай, какая дата референдума? 30 октября 2024 года. При чем здесь 24 год? Это референдум. Причем референдум. При здесь 2024 год? Мы с тобой говорим за февраль 2022 го ты, мне, говорю, сказала, ты признали, мне сказал о том, что Россия... И потом, потом референдум о вступлении в Россию... И еще Россия, раз, ты мне сейчас показываешь 24 год. Наш вопрос был с момента -то, того, когда я началась полномасштабная год. война. Я перепутал, я перепутал. Конечно. Двадцать второй до февраля месяца или февраль? Ты сказал, что Украина начала обстреливать признанные какие-то там регионы. Но это указано На в документах, сделали это сделал. Еще раз, то, что там указано, не указано. Я же тебя спрашиваю, кто такие ЛНР и ДНР? Они не могут подписывать никаких соглашений. Почему? Ну, потому это что не они не обладают обратно, правосубъектностью. субъектности. То есть, То есть они, они вообще, вообще прав, прав никаких не имеют? Конечно, выборы, это именно. территория Украины. А, конечно. Вот. Это у вас не имеют, а у нас на в России. На основании чего они у вас имеют? нас в России пи***тут, если запретить. Так это же не Россия, это Украина. Россия. Нет. На основании, чего была, ты была? Была. на основании чего ты это решил? На основании, основании его изъявления граждан Украины. Назови, пожалуйста, закон, на который ты ссылаешься. Короче, Короче, ты без меня, меня все знаешь, зачем я буду гуглить? Нет говорить, такого закона, я не, могу, я не могу знать это, потому что этого закона не существует. Назови мне, пожалуйста, закон, на который ты ссоришься. вот искать это вот вот, это вот, сейчас что -то Потому раз, что этого нет, и ты не можешь и этого нет. найти. Очень это тяжело это тебе закон будет искать то, чего происходит. не существует. Назови закон. Если, Украина, если все законно... Хорошо, а Украина законно отсоединилась от СССР. Конечно. А почему ДНР не законно? Потому что ДНР не имела права. Почему вы лучше, Отвечаю, чем ДНР? Отвечаю. Советский Союз является конфедерацией в соответствии с договором Нет. о создании Советского государство. Конфедерация. Это когда государства входят в состав общей общий... И еще раз, федерация это российская, а это конфедерация, когда страны объединяются в союз, это называется конфедерация в данном случае под единое начало. А Если... это не страна, это республика. Кто? Не знаешь, не знаешь разницу между, между республикой и страной? Я как раз-таки знаю. Ну, ДНР и ЛНР это, это республики. это не страна. М? Это не страна, по-твоему, да? Нет, это не страна. А что такое страна? Можно мне дать? Страна это группа республик. Страна это группа республик. Да. Скажи мне, пожалуйста, Польша это страна или нет? Бывшая республика. Нет, России. это Польша это страна или нет? Это республика, республика, польская республика. Но не страна. Ну, если, если ты хочешь, называй да, уважительно страна. Но Я республика. так понимаю, что ты республика. просто значение не знаешь. Ты знаешь, чем отличается страна от государства? А ты мне скажи, федерация – это республика. Это вообще два разных понятия. Давай объясни. Понятие федера... федерация – это устройство государства, территориальное устройство. Как? А республика – это форма государственного правления. Да, я давай напиши что такое республика республика это форма государственного управления при которой власти избирается на определенный срок а не прочитал. что читал я тебе это рассказываю Это ты читаешь, я так Республика считается в ряде стран единицу административного деления, являющейся формой государственного образования и нового народа в составе многонационального федеративного государства. Да, все верно. То есть, у кого например, например это... на территории Федеративного государства Российская Федерация есть республики, входящие в состав этой федерации. Республика. Например, Украина Такой является федерат. республикой, Польша является республикой, Германия является республикой, и я тебе по секрету скажу, Российская Федерация тоже республика. Нет, Нет это, это федерация. Открой, пожалуйста, первую статью Конституции Российской Федерации. Федерация это, это... Это объединение, характеризующее союзом частично самоуправляющихся правительств, штатов или других регионов под федеративным правительством Федерации, самоуправляющих статус, входящих в него государства, также разделение власти между ними и центральным правительством, так как конституции не могут быть изменены ни входящими, ни государствами, ни федеральными органами без внесения поправок в Конституцию. А теперь открой ну. Конституцию Российской Федерации и прочитай первую статью. Да зачем, а зачем ты меня гоняешь по Потому что сказать. ты же не знаешь, что Российская Федерация является республикой. Потому что республика это форма государственного управления. У вас президент избирается. А навык почему назвали на республикой? Потому что вы назвали Российская Федерация. Это вообще загадка, если честно. Почему у вас такое название? Давайте Давай напишемо, по чому робити фіді. Друзі. Війна ще триває, і нашим військовим потрібна допомога. Вони борються за нашу свободу, а ми маємо бути їх надійним тилом. Нас тривають збори і офлайн. Кожен внесок важливий одна гривня, дві або тисяча. Зараз час об'єднатися і допомогти тим, хто захищає нас, Будь тим, хто підтримує, хто не стоїть осторонь. Наші воїні тримають небо над нами. Давайте підтримувати їх в тилу. Реквизиты есть на самому видео або в описе под видео. Разом до перемоги. Потому что у вас федеративное устройство. Вот. вот именно. И при этом ты считаешь, что вы не республика, правильно? В мире существует выше 200 государств, мы нужно разделить на разные группы в зависимости от какого-то конкретного критерия. Но такой критерий, как. А, ну это есть, например, федеративная, есть, есть унитарная, а есть сложно унитарная. Сложно унитарная. Хорошо, да, вот это такое начитано, когда, когда появилась, появилась Российская, Федерация. Российская Федерация. Российская Федерация образовалась в 1991 году. Входим на 1000 баксов, что она раньше образовалась. Давай. А, ты, наверное, ну, читал да. универсал 3. Да, без проблем читай. Третий универсал Украины. Правда, оригинал читай прямо из. Да. Блин, давай а ты можешь по Украине прочитать? Конечно, тебе третий универсал прочитать. Напиши третий универсал оригинал. Кому он обращается, что они хотят? Да. Советская Социалистическая Федеративной Республики Российской Федер... Федерации но не к российской федерации. Нет, это третий универсал Украины. Да, я читаю, а, третий универсал. Это во времена независимости Украины перед советским Союзом. Давай, какую статью? А какую страничку? Пиши, а там да, одна страничка но третий Какой, хорошо. Укра какой абзац? Украины оригинал. Какой абзац? Сейчас я увеличу. Я, я сохраню, прошу, чтобы увеличить. Да, давай. Потому что тут... Много Молодець, деться, но он умеет. Вот. вот... Блин, Блин размыто Почему у меня не размыто, у тебя размыто? У да, тебя есть да, версия. Да, универсал, Украинская центральная рада, до украинского народа на Украине и поза украины сущего. Да, а вот там, там про федеративную Россию. О, РСФСР, все верно, но только это не Российская Федерация, это РСФСР. Российская советская федеративная. Правильно. РСФСР, не Российская Нет, Федерация. Нет, там конкретно написано, что они пишут федеративную. Россию. Да, Российская Советская Социалистическая Федеративная Республика, но не Российская Федерация. Это два Федерация. это два разных государства. Вы же являетесь правонаследниками РСФСР? А если бы это было бы одно и то же, то вы бы тогда просто бы продолжили бы дальше. Поэтому Российская Федерация... Граждане, именем народа, республики, да. федеративной России, мы, Украинский Центральный Совет, зайдем всех к решению в борьбе со всяким беспорядком и разрушениями и к дружественному большому строительству новых больших государственных форм, которые дадут больше большой и изнеможенной республики, республики России здоровья и сил будущего. Да ты мне сразу строчку прочитай, где Российская Федерация. Это конце. Ну да. давай, прочитай сразу. У меня открыто. Российская Республика написано. В самом конце. Да, давай. Что? Вырабатывание тех форм должно быть приведено на украинском и российском учредительном собрании днем выбора. В украинское учредительное собрание является декабрь 27 декабря 2017 года, а днем созыва 9 января 2018. В порядке созыва украинского учредительного собрания немедленно издан -за будет закон и ноябрь 7 ноября 1917 года. А где, а где здесь написано Российская Федерация? Вот граждане именно Народной Республики Федеративной России, мы украинский центральный совет. А где Российская Федерация? Федеративная, федеративная Россия Россия федеративная. Он указал, ну, что федеративная Россия, но не Российская это Федерация. Самое. Это Нет, это не самое. то же самое. Российская просто Федерация — это конкретное название государства. Украинская Республика Подожди. Республика Украина — это Подожди секундочку. Смотри, не если, если бы у нас называлась бы страна конкретно Украинская Республика, тогда это было бы одно, когда было бы написано… Вы подклинивали украинской, украинской Народной республики. республики. Вот эти люди… Конечно. То, это, это и есть ваши, ваши как как бы, основы. Как смотри, так. смотри. Ты знаешь, как имена собственные пишутся с большой буквы? Правильно? Да? Имена? имена собственные пишутся с большой буквы. Ну, Страны ну. тоже пишутся с большой буквы. Российская Федерация, есть. оба слова пишутся с большой буквы. Посмотри, с какой буквы написано Федеративная Россия. федеративная, а почему должна быть большой федерация? Потому что Российская Федерация – это полное название государства. А в данном случае они говорят, что Россия – федеративная. А украинцы пишут федеративную Россию? Указывая, что это федеративное государство. Федеративное устройство России, форма государственного устройства, при которой Сколько, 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 России, Видишь, указали, что это федеративная Россия, а Россия, ну, а, теперь, говоришь, а теперь, напиши. В году. Правильно. А теперь напиши Российская Федерация и посмотри, как пишется Российская Федерация и первое и второе слово с большой буквы. Россия, это Здесь и указали «Федеративная Россия». А там указано у вас и в Конституции указано как название имени собственного «Российская Федерация». Это у вас ну, полноценное да. название вашей страны. Не Россия, а Российская Федерация. А Украинская Народная Республика и Украина – это, это разные государства? Или... Конечно. Украинская Народная Республика прекратила свое существование. Была образована у Украинская Советская Социалистическая Республика, ну, значит, которая, которая тоже прекратила свое существование и была образована Украина. Вы к ней никакого отношения не имеете, к Российской а империи. Россия. Назови мне документа правоприемственности. Ты мне, кстати, тысячу баксов должен. Нет, нет, должен. Ты со мной поспорил сказал, на тысячу баксов. призвали нас федеративным государством. Так мы и не отрицали, что Это вы федеративная. Ты мне сказал о том, что Российская Федерация образовалась в 2017 году. Я тебе ну, сказал, что. Мы можем федеративная Россия назвать, ничего нет. не поменяет. И еще раз, ты мне тысячу баксов должен. Нет, нет ты мне должен. Видишь, как ты обосрался. Далее. Окей. Нет. Я, в принципе, я и не ожидал, что ты их мне дашь. А, а ты эту, эту историю уже 500 раз слышал. Какую? Федеративную Россию. Ну так она федеративная, у них тоже не отрицает этого. Только Российская Федерация, как имя собственное, у вас образовалась в 1991 году. на здоровья России и пытаться вступить в состав России, называйте, пожалуйста, Российская Федерация. Это теперь так, так называется. Как мы ее так и называем все время, Российская Федерация. Ну, отлично. Она у вас так и называется, ты не в курсе? Ну, мы же не деграданты, как вы. Вы только... будете уже да. обратно. Куда обратно? Дома. Украина когда-то была. Федерации. Украина когда-то вступала в Российскую Федерацию? Конечно, когда? там Когда. Что они да, да, хотели, хотели, да. В Третьем универсале Украина хотела вступить, но так и не, и вступила. не вступила. Нет, не вступила. Как вот не вступила? Вот так. В виде Украинской, украинской Народной Республики присоединилась. Ты, такая... ты не в курсе, что не присоединилась. Россия, Российская Федерация не захотела этого. Точнее, РСФСР а РСФ. не, РСФ. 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 не, присоединяли, вы, войну начали. 1919 Нет, года. Нет, война была между, между УССР СССР и УНР. УССР и УНР не воевала друг Я так понимаю, у тебя очень большой пробел в истории. 1919 не у было у у УССР. У Нет, это УССР, которая была... ЗУНР против УНР. УНР не воевала вообще с УНР сейчас, точнее, я, не, я помню, не помню, у вас там такой балаган, что там, там каждые полгода, полгода да. какая-то заворот. Чувак, тебе надо почитать а, историю. Война в Украине, УНР против СССР. Там, там еще польская, польская война была три года. Ну ладно, Киев а, захватили. А, украинская война за независимость. 1917, -го 1917 -го года, не помнишь? помнишь? Конечно. Украинская война за независимость. <рошен> а так. Те же самые. Морды. Польша и Германия, Германия на вашей стороне. Да, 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 да. Польша и Германия были на нашей стороне. Ты мне пытался рассказать про войну между зоной Р и а -а -а. ВНР. Нет, не, не Тор, не то, не это другая война. А ты уже мой ошибся, да? как, как она, которая, последняя детстве у вас была, была да, когда я тут пришел, вот, в Москву приехал. Вот. Потом я его Балаган, Анатолию, в нет, не, Короче, у я не могу больше, да, я Давай тогда решать вопрос, а <laughs> ты ушел вообще. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям.